благодарен всеми родителями, семье и друзьям, и болельщикам, и просто говоря, людям, которые помогали на протяжении своего спортивного пути. Благодарен за им за помощь и за понимание. Радостно за то, что пришло столько много народу. Это приятно. Что нас, кажется, еще помнят. Ну, грусть, что закончил спортивную карьеру как-то хотелось бы, может быть, еще немножко побегать, но решил перейти на другую должность, попробовать себя в новой стихии. чем Займаємося. Ми займаємося студентською молоддю, ми займаємося інновацією третього покоління. У нас дуже дуже багато прихильників. Ми тепер не тільки бігаємо, стріляємо, варимо куліші, але ще займаємося екологією, займаємося нашими ветеранами. Аналізував п'ятирічну діяльність клубу прихильників біатлону. Я дохожу до висновку, що офіційно ми сьогодні можемо сказати, що столиця українського біатлона це Чернігів. Это настолько динамичный вид спорта, настолько живой, настолько непредсказуемый, что не полюбить его было невозможно. А особенно, когда в последние годы наши спортсмены показывают просто замечательные результаты, то это еще и гордость за Украину.